Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электрические камины, любые электрокамины, по любым размерам, по любым вашим пожеланиям. Вот сегодня у нас еще очередное пожелание нашего покупателя, нашего заказчика. Это наш знаменитый камин Logos. На этот раз в фантастически красивом исполнении, двухцветном. Низ и верх это у нас дуб Санома, либо Санома, честно говоря, не знаю, как правильно называется. Напишите в комментариях, как надо назвать. Вот дверки, да, а это камин-бар у нас, то есть с открывающимися дверками. И вот дверки и боковины это такой светло-кремовый цвет. Получилось шикарнейшее сочетание. Длина, либо ширина, другими словами, 1,80 м, высота 75 см и глубина 35 см. Отличные размеры, чтобы установить на камин телевизор, либо повесить телевизор над камином. Как обычно, внизу будет ссылка именно на данный камин, а также ссылка на все камины из этой серии. Сделали мы какое-то страшное количество, пожалуйста, ищите, выбирайте. Но вдруг, если не найдете, пожалуйста, там же внизу под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Пишите, звоните, договоримся. Какой вам цвет, какой вам размер, какой очаг и все прочие пожелания. Все мы с вами обсудим и сделаем прям для вас то, что вам надо. Также не забудьте по этому поводу поставить вот такой вот лайк внизу. Также не забудьте подписаться. Подписчикам нашего канала мы делаем очень прекрасную скидку. А сейчас я покажу вам, что находится внутри. Дверка открывается от нажатия. Нажали, отскочила. Нажали, отскочила. Заодно можете почитать секрет фирмы. Пока ехал на работу, позвонили 2 раза, спросили Electrolux 33 и камин Бинелли. Electrolux 33 это очаг, а камин Бинелли это вот. В общем, раскрыл вам все секреты фирмы. Но если вдруг кто что не понял, звоните, расскажу поподробнее. Так, кстати, да, посмотрели, да, смотрите, сколько много места. Замечательный очаг Joker 36. Необыкновенный камин. Вот сейчас, как вы видите, горит традиционное дровяное пламя. Вот такое красно-желтенькое, красивые дровишки, яркое пламя. Но вдруг, если захотите удивить себя, удивить гостей, как-то немножко разнообразиться, да, пожалуйста, берем в руки пультик и балуемся. Вот где палитра нарисована. Нажимаем. Видали, что делается? Это у нас какой-то режим ночничка включился. Видели пламя? Какие чудесные цвета. Даже не буду называть, как эти все цвета называются. Но, поверьте, очень-очень-очень сочные, классные цвета. Дальше, вот где огонечек нарисован. И далее теперь дрова у нас меняются. Вот такие необыкновенные регулировки. Конечно же, есть звук потрескивания дровишек. Хотите включайте, хотите не включайте. Не нервирует, не раздражает. Очень хороший звук. Регулируется скорость огня. Конечно же, есть функция обогрева. То есть очаг напичкан всеми возможными функциями, только какие бывают. Если хотите очаг поспокойнее, без лишних функций, такие тоже есть. Все в описании смотрите. Если хотите очаг еще подороже, и такие тоже есть. Все в описании смотрите. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.